Многие думают, что пассивный доход – это недостижимо. Такого же мнения были и наши партнеры, пока не познакомились с автотрейдингом. И посмотрите, как изменилась их жизнь. У многодетной мамы появилось больше свободного времени. Кто-то проверил на себе источник дохода и купил таких же торговых роботов для своих родителей. А кому-то они помогли просто вылезти из долговой ямы. Смотрите, читайте отзывы наших партнеров и принимайте решения.